Приветствую. Здравствуйте. Ну, слава богу, хоть наушники есть. И даже я знаю, какие Джиби. Классно, да? Да, классно слышно, да? Ну, а без них она пищит, трепит, пищит. И, и, себя слышно. Ну да, ну я не знаю, многие говорят, ой, ты блогер, народ". ну в смысле, ну я не блогер, просто Нет, наушники классные. Просто, просто, просто нормально слышно. Да, а вот без наушников, вот, не знаю, процентов 10 слышно, все, то пищит, чистит, все. Меня зовут Артем, я донечанин из Киева. Как вас зовут, откуда вы? Сергей из Ростовской области. Я понял. О чем здесь разговариваете, Сергей? Просто отдыхаю, сижу просто, скучно за шкуп. Ну, я здесь разговариваю об отношениях стран моей собеседника. Иногда, если человек разбирается в экономике, разговаривает по экономике, либо же профанный взгляд на историю. Ну, я такой, я обычный деревенский парень. Я... Ну, хорошо, вопрос такой. Вот как вы думаете, почему украинцы на вас злые? Ну, вы же, наверное, чувствовали, ну. что... Периодически украинцы на вас там матом и все остальное. Вот как вы думаете, почему украинцы на вас злые? Ну, украинцы которые, ну, допустим, ну, Донецк, Мариуполь, Луган. Я, я донечанин, я на вас злой, ну, на граждан Российской Федерации. Не конкретно на вас, а конкретно я донечанин из Киева. Я большую часть своей жизни, почему? родился и большую часть своей жизни, прожил в Донецке. Ну, и? Почему злые? Ну так, мне интересно ваше мнение, почему украинцы на вас могут быть злые? Так это, ну, это, наверное, должен был вопрос я вам задать. Допустим, Хорошо, тогда, тогда, если вы не хотите так, на этот вопрос отвечать, тогда вопрос другой. Не подскажете ваше мнение, почему Подождите. Россия напала на Украину? Подождите, смотрите, вот вы задали мне вопрос, как говорится, ну, должен был я вам задать вопрос. Вы мне задали, допустим, я на Украину не злой. Так в принципе большая часть россиян и не должна быть злая на Украину, большая часть. Потому что мы вам плохого ничего не делали. Ну смотрите, допустим, я в окружении вообще своих, я не знаю, кто, чтобы кто-то на Украину был злой. Хорошо, ну, тогда вот... Давайте, давайте Та... Подождите, вот давайте, вот вы задали вопрос, а теперь мне ответьте на свой же вопрос. Почему Украина злая на Россию? Это проистекает как раз из второго вопроса. Как вы думаете, почему Россия напала на Украину? Напала? Когда? Э, ну, как минимум, в 20-х числах февраля 2014 года. Где она напала? На Украину? Сначала Крым, потом Донецк, Луганск. На Крым напала? На Крым напала Россия где? Ну, когда? Э, ну, элементарно. Э, в 20-х числах началась переброска войск ваших э, с Краснодарского края десантными кораблями и вертушками. А, потом началась блокировка... Секунду, я закончу. Блокировка украинских военных частей и в ночь 26 на 27 февраля российский спецназ захватил здание Верховного Совета Крыма, э, сорвал украинский флаг и повесил российский. Это все полное нарушение договора о базировании Черноморского флота между Россией и Украиной. Это нарушение договоров о том, 1997 и 2004 года, о том, что мы друг друга признаем в границах и все остальное. И это нарушение конвенции 33.14 о том, что границы и Хельсинского заключительного акта. О том, что вот все вот эти моменты, которые я вам сейчас перечислил, это является э, признаками агрессии. А Хельсинский заключительный акт, это 1975 год, говорит о том, что границы в Европе нерушимы. Вот, вот, э, ну, там еще, еще много, там порядка 200 разных актов и договоров Россия нарушила. Подождите, а Россия напала на Крым? Да, допустим, они провели референдум. Референдум на оккупированной территории является ничтожным. То же самое, как референдум, который был проведен в Австрии после захвата Австрии Третьим Рейхом, да, Германией. Потому не что не там по референдуму 96% населения или 98% населения признали о том, что они хотят вступить в Третий Рейх. Вот э, все вот эти вот моменты считаются недействительными, потому что сначала произошла оккупация, а потом типа референдум, потому что ни один россиянин мне не может привести факта на основании какого закона был проведен этот референдум. Хорошо, смотрите, да, там война, там Крыму там захватили, а почему люди сейчас живут и радуются, что, допустим, Да они... похрен, радуются или не радуются. После захвата, а, после захвата Австрии Третьим Рейхом, в Австрии все тоже а были смотри. рады. Зачем а нам немцы? Зачем нам Рейхи, всякие. Я фигуры? вам я подожди, просто а вам закрой, приведу ты, ну, привожу исторический пример. Подожди. Нет, давайте за ну, Крым. Это э, элементарно, рейх, немцы, при, там, при, привожу, привожу пример элементарно за Крым. Крым не является частью, принадлежащей только крымчанам. Он принадлежит всем украинцам. Он, за... он принадлежит мне, мне как гражд... гражданину Украины, жителю Донецка. Он принадлежит моему знакомому и из подождь, Львова, подождь, который является тоже подождь, гражданином Украины, и, и, он, и ему и тоже подождь, принадлежит Крым, подождь, так же как частица а частица под... Львова принадлежит Крым. Крым к Украине как-то знаете, они были как-то другой, они к Украине не никак. Они... Они были, получается, у них даже президент был свой. Не было. Прямо, свой президент. Не было президента. Как это не было? А вот так как не, это было? не было. А вот так не было. Как это Вот так. Тот который, президент, который якобы появился президент, он был нелегитимным. Это раз. Второе. Э, а. единственная, единственная конституция, которая была действительно, она не предусматривала никакого президента. И э, главная первая вот, статья в этой Конституции говорила о том, что Крым является составной и неделимой частью Украины и действует согласно Конституции Украины. Вам земли не хватает, ну, вам, вам земля нужна. Подожди. Я могу вам 30 соток земли дать свои. Молодой человек, вам земли не хватало. А -а -а. В России не хватает земли? Вам. У нас ее дуром. Так нахера вылезете к нам? 000. У меня встречный вопрос. Нахера вылезете к нам? У нас земли в десятки раз, раз меньше, чем у вас. В десятки. Вы всего лишь, ну и даже если верить вашим подсчетам, всего лишь в три раза больше нас по количеству населения. Но у вас территория в десятки раз больше, чем у нас. Там, если не ошибаюсь, 21 раз. То есть вам земли ну. не хватало, и вы полезли к нам, а теперь вы мне предъявляете претензии, что нам земли не хватало? Вы в сосну не ударились? А вы в Крыму были хоть раз? Ну, раз 10 был. Ну, когда, в каком году? До 2014 -го года. В каком году? Все были до 2014 -го года. А. Ну, а после? А мне похер, я не, не, я не приеду на оккупированную территорию. Я враг народа дыныры, я, я, я только въеду на территорию России, мне сразу ФСБ закрутит руки. друзья, так, нагадую, у нас есть сбир. Годинка пришла, можно уже нагадать. У нас есть сбир на 3 третью Крыму штурмовую бригаду. Хлопцам ПНБ, мы должны купить там монокуляры, бинокуляры. Цей збір не тільки збір, а ще й розіграш. Ви можете в розіграші виграти ось цей чудовий прапор з підписами хлопців, якраз того підрозділа, якому ми збираємо. Плюс у нас будуть ще два прапори, які йдуть мені від інших хлопців, які вже там щось ми купляли, і вони нам посилають з подяками з підписами прапора. Також будуть в розіграші такі чудові браслети, от такі, такі от браслети, які робить ваш покірний слуга. Это хендмейд, я, я такие вещи продаю, а, Ну для вас я специально делаю такие браслеты и брелоки, что-то подобное. Вот. Как вам такий брелок? Або такий. Браслеты такие. Вот все это будет на розыгрыш, а будет еще вот такие браслет с мюллером. Это для шанувальников таких. Або такой брелок. Все це буде в розіграшу. Там близько 100 подарунків. Інші речі, які ще до мене не дійшли, але будуть. Нам потрібно зібрати для хлопців там, 150 тисяч, Доєднуйтесь всіх, хто може, або по qr коду банки, або ось, бачите тут посилання на карту допомоги нашим захисникам, або якщо ви за кордоном, на PayPal, на PayPal кратно 5, доларів 5 євро, а на картку або на банку кратно 100 гривень. Це ви можете, кожне 100, 100 гривень або 5 доларів, 5 євро це один шанс на виграш когось з призів. Призів буде дуже багато, там більше, ну фактично, як рахувати разом з програми, то більше 100 подарунків буде для вас призів. Тому я вважаю, що це буде дуже приємно і для вас, і для мене. Бо я тоді зможу зібрати хлопцям на ПНБшки, купити їм, передати і бути задоволеним, бо це най, ну, найліпше для мене задоволення, коли я щось хлопцям передаю, і вони, ви, ви б ви бачили їх вони Такі благодарні, такі задоволені цим. Тому приєднуйтесь. Нагадую, що навіть якщо у вас немає 100 гривень, якщо ви будете, можете задонатити 10-20-50 гривень. Це теж буде. Я думаю, що я якийсь там невеличкий розіграш для люд... таких людей теж зроблю, для того, щоб було приємно. На жаль, прапор не зможу, але, але подумаю. Почему? Потому що я активно, активно проявляв свою позицію. Я активно виступав проти окупації мого міста, города, города Донецька. Я активно рассказывал о том, что происходило. Я рассказывал о том, что ваши э, оккупанты пришли с оружием в руках в мой город. Первые главы главы Дныры были это Борода и Гиркин, граждане России с московской пропиской. И поэтому я являюсь гражд этот врагом народа Дныры. Я правда вот сколько лет там жил, не знал, что там какой-то отдельный народ существует. Ну, допустим, в Крыму как люди жили, так и живут. Да похер? Те же, кто жили, так и живут. Похер. Ну, а в чем? А в чем? Причина в чем. Причина что, в том, что вы оккупировали территорию. А по поводу того, что... А вы че? говорите, рассказываете о том, что люди как жили, так и живут. Я знаю э, десяток человек из Крыма, ага. которые в успешном порядке продавали свое имущество, кто не смог продать, просто бросали его и уезжали. Я знаю сотни, а может быть даже и тысячи людей, которые выехали из Донецка. У меня друг, который из Луганска, знает тоже сотни, а если не тысячи людей, которые выехали из Донецка, из Луганска. Да. Смотрите, у нас, из, у нас город Донецк до 2014 -го года был городом-миллионником. В 2015-2016 году в городе осталось чуть больше 400 тысяч жителей. Подавляющее большинство тех, кто выехал, выехало на территорию Украины. То есть интересы 60% населения вас абсолютно не волновало, потому что за любое проявление украинской позиции бросали на подвал. А может не поэтому? А может быть поэтому? Нет. Да? А я знаю, а я, знаю и... я знаю, Пусть? знаю а порядка да? я знаю порядка сотни человек, которые прошли через ваши подвалы. А Лично куда они я. Из Донецка, они убежали куда? в Доне... они убежали в Украину после того, как их обменяли. Кто-то смог сбежать? Ах, а кого-кого-то обменяли на ваших военнопленных российских? Вам самому не смешно? С Донецка уехали люди в, на Украину? Да. Смотрите. Как они, могли, как, они могли, как они могли уехать в 2014 году, в 2015 году на Украину, если Украина хуярила Донецк, до сих пор хуярит. Молодой человек, вы, вы видели э, э, такую я там вещь? Был, я работал в Донецке. Вот смотрите, я вот в Мариуполе, я вам, Донецке работал. Вот я вам сейчас покажу вот этого человека. Лично я его знал. Он умер. И что? Умер э, после небес. после нескольких лет. Э, вот он. Игорь Козловский. Ну и что? ну умер. Небес, У, умер не после нескольких лет пыток в пыточных э, вот. ДНР Его обменяли, его сердце не выдержало, и он через год умер. Что? Ну, ну я лично этого человека звал, знал. знал. Это человек высочайший, высочайший интеллигентный, высочайший у, ума. Вот просто я его слушал и заслушивался. Это философ, это реально человек умнейший. Его кинули на подвал и издевались над ним. Моих знакомых, Пацан, пацаненка 18-летнего, какой Азов? Какой Азов? Душу, я В Донецке Азова не ах, было. Ах. Ты придурок? В Донецке Азова не было. Ах. Ах. донецка Донецк оккупирован с 2014 -го года. Там Азова не было. А ты знаешь, а, кто, а, ты, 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 ты знаешь, кто такой Азов вообще? Кто, кто составлял подавляющее большинство азовцев? Нет, нет, а Жители Мариуполя-Бердянска. Ой! Перебежчики, конечно. Н нет, они не перебежчики. Ага. Это граждане Украины, которые от... стали защищать свою страну нет, от на... ублюдков нет, российских. Наци... Нет, наци... по поводу нацистов. Россия. По поводу нацистов ты хочешь поговорить? Ты хочешь поговорить по поводу нацистов, да? Открываем. Забиваем такой вопрос. Да. Мильчаков. Чаков. Да. я даже не знаю его. Да, я нацист. Глава ДШРГ Русич. Хельсинки запросу украинских властей. И вот тут, о. Во. Вот оно. Я нацист. Я нацист. Я не буду углубляться. Националист, там патриот, имперское направление и так далее. Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть. Так Но я дебашу выше Украине. Нет, нет товарищ это, товарищ нацист. Нацист. Это, это глава Ш... это глава Русич. Он у вас на первых кнопках дает интервью. Он воюет за вас с 2014 -го года. Ну, Я так даже у него не знаю, как можно воевать у, за вас У и тебя и телефон есть? Знаю. У тебя телефон рядом есть? О, Второй. У, той тебя той той, той, у, той. у тебя второго гаджета нет? Нет. Ну тогда за, после, после нашего разговора забьешь Мельчаков. Он, если не ошибаюсь, с Питера И он до сих пор воюет за вас. И он открыто говорит, он нацист. Он сам признается, что он нацист. И про него из Кобеева рассказывала, героям его выставляла. И кого только там не было из ваших первых кнопок, кто рассказывал за него. А вам не страшно, что Украины скоро вообще не будет? А, не дождетесь. Знаешь, вот а есть хорошая одесская поговорка. Не дождетесь, суки. Она мне, мне все равно. Просто мне я спрашивал у тебя, мне же не страшно. Мне не страшно, не, потому что не, не дождетесь вы, не будет такого, что вы нас уничтожите, скорее вас уничтожим, потому что вы, падлы, достали всех, большую часть мира. За нами сейчас стоит 60 стран мира, помогает нам, это 70% мировой экономики, даже китайцы уже, уже признали вас оккупантами, китайцы. <laughs> которыми, у которых вы являетесь, кем? Сателлитами. Слугами их. Да, да, вам жрать нечего, скоро будет. Какой, говорят, 60 стран вас завалит. За <laughs> По поводу нам жрать нечего. А, Украина является страной, которая до войны производила на 500 миллионов человек продукции. У нас Сейчас с войной порядка 36-38 миллионов, пускай даже 32 миллионов. На 32 миллиона человек мы с огромным перевесом сможем сделать. Почему мы э, вот, э, в Европу гоним зерно? Почему мы в Африку гоним зерно? Потому что нам столько не надо. Вас в Европу уже не пускают с вашим зерном. Вас уже высыпают вагоны, камазы, не пускают. Все, пиздец. Ты, ты дебил. Такое ощущение, что ты э, тормозишь, э, закру... затянутый, знаешь, вот есть ручник сбоку. Вот ты затянутый на три щелчка, потому что э, все, что вот ты сейчас пытаешься рассказать, это происходило несколько месяцев назад. И ты не знаешь о том, что вот тех вот Типа фермеров, у которых очень большое количество э, корней из России, ну, бабки им платят из России, э, их сейчас притянули к э, уголовной ответственности за то, что они творят. Почему? Потому что вот то зерно, которое они высыпали, оно не украинское. Оно уже куплено, и оно является собственностью немцев их немцы сейчас тягают по судам за то что они творят поэтому вот твоя фраза о том что э, нам никто не пускает вот буквально три дня назад европа подтвердила абсолютный без виз и беспошлинный ввоз для украины три дня назад это произошло класс так что вот ваше вот это все то есть ты мне пытаешься сначала рассказать что Пожалуйста. у нас жрать нечего подожди ты сначала пытаешься рассказать о том что у нас жрать нечего потом начинаешь рассказывать о том что наше зерно никто не будет покупать если наше зерно никто нет, не нет. будет покупать если наше зерно никто не будет покупать то у нас жрать от того что мы соберем за год даже на тех территориях, которые сейчас не оккупированы, которые еще не заминированы и все остальное, нам хватит лет на пять с одного сбора. Так что так. Класс. Мы являемся, мы являемся не только э, житницей э, Европы. Мы жители еще Африки являемся. Мы являемся первыми по производству подсолнечного масла. Мы являемся первыми нет, по нет. производству меда. Мы являемся в тройке по производству высококачественного зерна твердых пород. Перед нами там Канада, если не ошибаюсь, и еще какая-то страна, но ну, не Россия. Вы производите силосное зерно, вот третий-четвертый третий, сорт этого дохера в прошлом году вы хрена типа продали потому что вы большую часть нашего зерна украли смотри подожди сиросное я сейчас я сиросное зерно какой класс третий четвертый это да что блять да так ты умный что? вроде как пытаясь показать себя умным но ты не умный давай Знаешь, что сиросное зерно ну, это пятый для животных. Класс. Может это, быть, пят, это четвертый, да, пятый, четвертый, пятый может. Фуражно, фуражное зерно. Вот по фуражному зерну вы молодцы. Пе высший класс это твердые сорта. И первый класс, первыми в мире являются канадцы. Мы являемся на третьем, э на третьем месте. Я, подожди, подожди, подожди. Первый класс какой протеин у зерна? там не протеин, там кли, ну, Там твердо... А э, а кликовин, кликовина и твердость. А, а не протеин. протеин. Это не протеин. Кликовин, это кликовина это не протеин. это не протеин. Ты дебил? Кликовина и протеин это две абсолютно разные вещи. Ну, знаешь, дебил. Смотри, Ладно, ты дебил. иди нахер.